Большое значение партия придает усилению работы среди молодежи, прежде всего среди студенчества. Их мировоззрение формируется в условиях антикоммунистической экспансии, циничного использования в эгоистических интересах капиталистических сил, политической неопытности и наивности молодежи. Поэтому партия придает важнейшее значение тому, чтобы при активном участии комсомола, ветеранов, ученых, стоящих на социалистических позициях, помочь молодым людям освободиться от навязываемых им антикоммунистических стереотипов. Днепропетровская областная партийная организация уже рассматривала проблематику работы с молодежью на двух пленумах. 21 декабря 2003 о задачах Днепропетровской организации по работе в молодежной среде и 23 мая 2009 года о задачах областной парторганизации по усилению идеологической работы в молодежной среде. Для понимания, как партия может привлечь на свою сторону молодежь, необходимо дать ответ на вопрос, а что из себя представляет нынешняя молодежь в современном украинском капиталистическом обществе. Согласно законодательству, молодежью считаются молодые люди до 35 лет. Но мы с вами в дальнейшем, я скажу сразу, будем относить к молодежи людей до 40 лет нашей партийной. Хотя численность молодежи в Украине с 1991 года сократилась на 766 тысяч человек, доля молодежи среди всего постоянного населения Украины возросла с 31 до 33%. Сегодня в областной партийной организации 989 коммунистов, из них 472 человека до 30 лет. За последние 3 года в партию принято 1459 человек. Это хороший задел, но этого недостаточно. Ряды партии пополняются людьми, которые не имеют достаточных политических знаний, не знакомы с азами марксизма-ленинизма. Увеличение молодежи в партийных рядах отразилось на изменении качественного состава партийного актива. Омолодился корпус секретарей райкомов, горкомов партии. Так, в отчетно-выборную кампанию 2011 года было избрано 12 первых секретарей в возрасте до 40 лет. Вторыми секретарями 14 человек, секретарями партийных комитетов 11 человек. 22 выпускника партийной школы при ЦК КПУ сегодня работают на профессиональной основе. 3 еще обучаются. Активно ведет работу по подбору кадров среди молодежи Криворожский горком партии. Чего не скажешь еще об одном ключевом нашем горкоме Днепропетровском. Только за 2011 год в партийную школу было направлено 5 молодых коммунистов из Кривого Рога. Планируется еще 2. Исходя из этого, мы поведем разговор о проблемах нашей работы в молодежной среде. Мне кажется, что начинать все разговоры на эту тему надо с вопроса, чего мы хотим. Притока молодых людей в качестве членов партии или молодых коммунистов. Это проблема целеполагания, не решив которую партия не будет привлекать в ряды, а только их расстраивать. Это вопрос о соотношении количества и качества и в конечном счете о сохранении коммунистической направленности самой партии. Молодежь как социально-демографическая группа объективно по своему социальному положению маргинальна. Рассчитывать поэтому на устойчивую партийность любую или на быстрейшее ее формирование среди молодых не приходится. Сегодня один по-настоящему молодой убежденный коммунист стоит 10 принятых ради улучшения партийной статистики. Так чем же привлечь молодежь в партию коммунистов? Во-первых, понять, что никакие манипуляции, искусственные технологии не дадут нам настоящих партийцев. Хотя членов партии или комсомола, может быть, дадут, но до поры до времени. Во-вторых, понять, что партийность удел немногих, а сегодня таковых вообще наперечет. В-третьих, понять, что к политике обычные люди обращаются, как правило, не в первую очередь, а чаще всего именно как к последнему средству решения своих проблем. Поэтому партийцы для них всегда будут уникумами, каких немного. И в силу этого факта и благодаря ему способными организовать и направить движение широких беспартийных масс стать действительно политическим авангардом. В-четвертых, нельзя идти на поводу у массы. Даже церковь стремится возвысить человека до божественного, а не опустить Бога на грешную землю. Не сколько ты привел в партию человек, должно спрашиваться у члена партии, а сколько настоящих коммунистов вступило в наши ряды по твоей рекомендации.
В-пятых, нельзя бежать впереди телеги. Нельзя сделать человека убежденным коммунистом, если он не то чтобы Маркса не читал, вообще в политике нуль. Только в борьбе, а не в промоушен-акциях мы обнаружим по-настоящему и по-хорошему буйных. Это будут штучные, извините, экземпляры. Но это будет тот тончайший слой, без которого у коммунистической партии, как показала ее история, нет будущего. За этих и только за этих людей надо хвататься. С ними надо работать систематически, чего нам, к сожалению, не хватает. При этом не тащить сразу в партию, и тем более не требовать того, что они морально или политически не готовы. Начать с элементарного. Дали почитать партийную газету, но обязательно затем обсудить прочитанное. Не готов усваивать сразу Маркса? Прочитай листовку, но обязательно обсуди прочитанное с партийцами. Молодежь политически сегодня невинна, как слеза ребенка, табула раса. Совершенно не критична и настроена потребительски даже к знаниям. Для партии, ставящей цель построить справедливое общество, таковой является рабочая молодежь. Потому что справедливость есть классовая пролетарская черта. А если она еще помножена на энергию молодости, то это может дать хороший заряд для борьбы. Поэтому коммунистическая партия должна направить наибольшие усилия на этот слой молодежи, помогать ей организовываться, прояснять права и интересы, активно вовлекать в рабочие организации, выявлять и развивать молодых рабочих лидеров, проявивших себя в реальном деле по защите интересов трудящихся. С этого и начнется их путь в партию. Это будет уже молодежь, не рожденная в Советском Союзе, а порождение настоящего украинского капитализма. Они уже не так падки на антисоветскую агитацию, как дети перестройки, ибо не могут судить о том времени по своей жизни в нем. Но они уже могут анализировать свою жизнь здесь и сейчас и сравнивать с тем, что было до них. Их выбор будет определяться не тем, сколько стоила колбаса в СССР, а тем, кем реально они имеют шансы стать при нынешнем общественном строе, безработными маргиналами или преуспевающими буржуа.